Всем привет! В общем, появился тут у меня стук с левой стороны. Думал, стойка стабилизатора. Заехал в гараж, поднял, ничего не нашел. Никаких люфтов. Потом еще раз заезжал, уже стучать сильно стало. Но ничего нигде не стучит. Уже не знал, что делать. Думал, стойка. Тут что-то решил проверить опору. Вот смотрите. Как она открутилась вообще? Ну ладно. Вроде все пока.